Давайте подбавим огоньку. О! Не разжигается, добавляем голов. Чтоб горело лучше. Да. Холодно. Зима, однако. Да. Красивый огонь. Но он синий, потому что спирт. Да, прям. Из-за этого. Это вот синева, это спирт. Он пускай не чистый, там примеси, но все равно спирт. Безотходное производство. Вообще безотходный, всегда. Пчелы и спирт — это вообще безотходный производство. Пчелы и спирт. Да. А это фейерверк. Ага. Пошел. Местные бенгальские огни. Бенгальские огни.